Для того, чтобы рассмотреть вопрос оптимального срока прохождения программы, нам нужно посмотреть на качество самой программы. Нам нужно посмотреть на тех людей, которые совершают эту программу, на качество этих людей. И когда мы посмотрим на историю появления того или иного центра, когда мы посмотрим на выпускников этого центра, это нам поможет оценить, хорошая эта программа или плохая. Нам важно еще один фактор учитывать, что человек, находящийся в зависимости, разрушал свою жизнь достаточно долго и целенаправленно, если мы говорим о действующем наркомане или алкоголике, или женщине, страдающей от этого порока, то каким долгим был процесс уничтожения жизни, то и восстановление достаточно длительный процесс, потому что разрушены привычки, ценности, характер, убеждения. И все это требует длительного, такого планомерного восстановления как внутри личности, так и вне ее. Стоит добавить отличительную черту между мужчинами и женщинами. Я думаю, что многие из вас с этим согласятся тоже, что у женщины большая часть поражена, в отличие от мужчины. Потому что у женщины есть больше багаж, есть семья, внутренний мир. Поэтому восстановление женщины после зависимости занимает гораздо дольшее время и более глубокой работы. Поэтому и срок реабилитации у мужчин и женщин, он варьируется, и мы практикуем более такой длинный процесс восстановления. Почему мы выработали именно в нашей программе 8 месяцев, то здесь есть история этого вопроса. Наша программа, она трехсоставная. Вначале, когда человек приходит к нам, у него только один вопрос – помогите. И первый цикл нашей программы ориентирован на то, чтобы действительно помочь человеку вырваться из той среды, в которой он находился, погрузить его в более трезвую среду, в которой он перенимает культуру, в которой он перенимает поведение, в которой он перенимает здоровый образ жизни, в котором он перенимает духовные ценности. И находясь у нас в первое время, он получает ответ на вопрос «спасите». Затем подходит второй цикл, и у человека появляется второй вопрос: ну классно, вы меня спасли, что дальше? Что дальше мне со всем этим делать? И у нас переходит второй цикл, второй этап нашей программы – это адаптация, где мы помогаем человеку садаптироваться к последующей его жизни с тем новым опытом жизни, который он получил, где он мог бы устроиться на работу, получить какое-то социальное сопровождение, получить путь в церковь, получить путь для восстановления отношений с родственниками. Это вот второй такой этап, достаточно длительный. И затем уже третий этап, постадаптационный, когда человек начинает жить самостоятельной жизнью, пройдя путь реабилитации, адаптации, совершая какой-то труд, помогая окружающим его людям, помогая в церкви или служа, или занимаясь еще каким-то полезным делом, он продолжает восстанавливаться. Поэтому финально, отвечая на вопрос о сроке, я понимаю, для человека зависимого, конечно, важно со старта иметь вот такую понятную какую-то цифру, куда бы он мог отправиться. Ну, говорим, это 8 месяцев. У нас 5 месяцев реабилитация, 3 месяца адаптация и затем последующее сопровождение, которое мы предлагаем этому человеку. Но перед началом программы я бы, конечно, не ориентировался бы, наверное, на срок, хотя он достаточно важен. Повторюсь, я больше бы исследовал бы и вот анализировал бы вопрос непосредственно качества программы, насколько она действительно помогает, качество и характера людей, которые совершают эту программу. Вопрос выхлопа положительного очень важен. Сегодня несложно взять какую-то статистическую информацию для того, чтобы проанализировать работу того или иного центра. Поэтому в целом, наверное, надо ориентироваться на 8 месяцев. Это такая хорошая будет цена для того, чтобы получить какой-то аванс на зрелую и трезвую жизнь.